героя. Вечная слава. Слава героя. Слава. Но зачем она им, эта слава? Павшим. Все живое спасшим. Себя не спасшим. Для чего она им, эта слава, мертвым? Если молнии в тучах заплещутся жарко, и огромное небо от грома оглохнет, если крикнут все люди земного шара, ни один из погибших даже не вздрогнет. Знаю, песня тяжелых могил не откроет, но от имени сердца, от имени жизни повторяю: вечная слава героя и бессмертные гимны, прощальные гимны над бессонной планетой плывут величаво. Пусть не все герои те, кто погибли, павшим вечная слава, вечная слава. Вспомним всех поименно, горем вспомним своим. Это нужно не мертвым, это надо живым. Вспомним гордо и прямо погибших в борьбе. Есть великое право забывать о себе. Есть высокое право пожелать и посметь. Стала вечной славой мгновенная смерть. Черный камень, что ж молчишь ты, черный камень? Разве ты хотел такого? Разве ты мечтал когда-то стать надгробием для могилы неизвестного солдата? Черный камень, что ж молчишь ты, черный камень? Мы в горах тебя искали, скалы тяжкие дробили, поезда в ночах трубили, мастера в ночах не спали, чтобы умными руками, чтобы собственную кровью превратить обычный камень в молчаливое надгробие. Разве камни виноваты, что в то ж где-то под землею слишком долго спят солдаты, безымянные солдаты, неизвестные солдаты? А над ними травы сохнут, а над ними звезды меркнут, а над ними кружит беркут и качается подсолнух. И стоят над ними сосны, и пора приходит снегу, и оранжевое солнце разливается по небу. Время движется над ними. Но когда-то кто-то в мире помнил имя неизвестного солдата. Ведь еще до самой смерти он имел друзей немало. Ведь еще живет на свете очень старенькая мама. А еще была невеста. Где она теперь, невеста? Умирал солдат известным, умер неизвестным. Вечная слава павшим героям в Великой Отечественной войне! Слава героям! Слава героям! Слава! Որ անհանգ ստանում եք, չի ուզում ընդհատել, որ ձեզ ասել, որ մի անհանգ ստացեք, իրավունք թերթը սա տպելու է, ես ձեզ կողքը։